Здравствуйте, дорогие любители сказок! Сегодня вас ждут новые волшебные истории, которые подарят вам отдых и укутают теплом и уютом. Если вам нравятся мои сказки, не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропустить новые видео. А теперь расслабьтесь, устройтесь поудобнее и приготовьтесь к волшебному путешествию. Сказка начинается прямо сейчас. Сказка «Чудесный странник». Случилось это очень-очень давно. Жил в одной деревне богач. Денег у него было, да добра всякого, видимо-невидимо. И все бы было ничего, если бы не был тот богач скрягой, каких свет не видел. Вот как-то раз, в самый канун Нового года, постучал к нему в дом седовласый странник. «Пусти меня погреться», — попросил он. «Замерз я, да и голоден. Пусти переночевать». «Переночевать?» — рассердился богач. «Не подобает мне всяких бродяг в дом пускать, да еще перед Новым годом. Всякий знает, кто первым в твой дом войдет, таким и весь год будет. Мне только нищего и не хватало. Иди, старик, прочь». Позвал богач слуг. Схватили они палки, побили странника, а потом за ворота вытолкнули. Вздохнул старик и дальше побрел. Видит, стоит на краю деревни дом. Лачуга лачугой. Постучался странник. «Пустите, добрые люди, на ночлег, не дайте замерзнуть». Открыли страннику дверь старик со старухой, дряхлые-предряхлые, лет 100, почитай, на свете живут. «Заходи, погрейся», — говорят, — «только не обессудь, уж очень мы бедны, угостить тебя нечем». Вошел странник в дом, огляделся. Вот бедность-то, думает, а старики опять за свое. «Прости нас, уж очень у нас неприглядно, бедно. Может, тебе лучше к богачу сходить? Там, небось, сегодня знатное новогоднее угощение готовят. Угостили меня в том доме палками да руганью», — ответил странник. «Позвольте у вас остаться. Вижу я, дружно вы живете». «Что правда, то правда», — улыбнулись старики. «Денег нет, не беда, зато мы друг другу во всем помогаем. Жаль только, что старыми стали. Новый год скоро придет. Давайте чай пить», — засуетилась старуха. Принесла она кипяток, да всем разлила. Напился гость чаю и говорит: «Пора теперь и мне вас угостить. Неси, старик, хворост, а ты, старуха, котелок, да побольше». Удивились старики. Чего это странник задумал? Что варить собрался? Но спорить не стали. Все, как он велел, исполнили. Разжег странник огонь, котелок поставил, рукой по нему провел, глядь, а в котелке рис с красными бобами. Да так много, до самого верха. Вскочили старики,
глаза вытаращили, слова вымолвить не могут. «Садитесь, отведайте мое угощение», — засмеялся странник. «Меня после разглядывать будете». Наелись старики до отвала, гостя поблагодарили и спать легли. Наутро встали, нет странника. «Слушай, старуха», — говорит старик, — «непростой это странник был. Думаю я, что сам Бог Нового года к нам приходил». «Вот ведь дожили», — сплеснула руками старуха. «С самим божеством рис ели». Подивились старики и к божнице направились, помолиться, чтоб Новый год не хуже старого был. Только подошли, засверкала божница, засияла. Глядь, сидит на ней вчерашний гость, приветливо улыбается. «Поздравляю вас с Новым годом», — говорит. «Не узнали вы меня давеча, а я Бог Нового года и есть. Прости нас, что бедностью тебя встретили», — стали извиняться старики. «Не бедностью, а теплом и добротой», — ответило божество. «Очень мне у вас понравилось. Знайте же, что прихожу я к людям, чтобы злых наказывать, а добрых защищать. Решил я выполнить любое ваше желание. Говорите, чего от меня получить хотите?» «Да что ты, Бог Нового года!» — замахали руками старики. «Ничего нам не надо». «Совсем ничего?» — удивилось божество. «Совсем», — кивнули старик со старухой. «Все у нас хорошо, только вот здоровья маловато. Ноги совсем не ходят». «Знаю я, как вас отблагодарить», — сказал Бог Нового года. «Верну я вам молодость. Живите счастливо и радостно». Подозвал он старуху, руку ей на голову положил, и в тот же миг превратилась дряхлая старуха в юную девушку, статную и лицом пригожую. Подозвало божество старика. Глядь, стоит рядом с красавицей юноша. Волосы, как смоль, черные, глаза весельем светятся. Засмеялись парень и девушка, друг на друга глядя, а потом к божнице повернулись. Нет старика, пропал, как не было. Разнеслась весть о чудесном превращении по всей деревне. Узнал богач, рассердился. «Вы что, негодные, понять не могли, что не нищий к нам приходил, а сам Бог Нового года?» Стал ругать он слуг. «Идите куда хотите, но старикашку этого хоть из-под земли достаньте и сюда приведите». Побежали слуги по окрестным лесам и деревням. Нигде найти старика не могут. Вдруг видят, сидит он под большим деревом, отдыхает. «Господин Бог Нового года, пожалуйте к нам в гости», — стали зазывать его слуги. «Наш хозяин очень рад будет видеть вас». «Ладно, так и быть, зайду к вашему хозяину», — согласилось божество. «Правда, у меня до сих пор бока намяты». Только вошел Бог Нового года в дом богача, бросился хозяин ему в ноги. «Прости, — говорит, — что не пустил я тебя ночевать. Я же не знал, что ты божество. А теперь
раз пришел, омолоди меня скорее, да и жену мою тоже». «Хорошо», — усмехнулось божество, — «зови всех, кто в доме есть». Обрадовался богач, домочадцев своих собрал, да и слуг не забыл. Погладил Бог Нового года богача и его жену по голове, и начали они шерстью покрываться, пока в больших обезьян не превратились. Закричали обезьяны и в горы убежали, а слуг богача превратило божество в мышей. Разбежались мыши по углам. Опустел дом богача. Пошел Бог Нового года к беднякам и говорит: «Нет больше у того дома хозяев. Идите туда и живите. Разрешаю я вам взять скот и поля, которые раньше богачу принадлежали. Трудитесь прилежно и живите в согласии», — сказал и исчез. Переехали бедняки в дом богача. Только вот беда, стали обезьяны по ночам с гор прибегать да кричать злобно. Надоело божество слушать, как богач и его жена по обезьянье ругаются. Развел он на дорожке из гравия огонь. Прибежали обезьяны, перед домом сели, зад себе и опалили. Испугались они, закричали и прочь убежали. Стали бедняки жить спокойно и счастливо. А у обезьян с тех самых пор зады красными остались, будто обожженными. Сказка «Дырка в сёдзе». Как-то в самый канун Нового года в дом бедняка постучал торговец рисом. «Добрый вечер. Кто там?» «Это я, торговец рисом. Сегодня последний день года. Пора тебе долги отдавать». «А, торговец рисом, меня нет дома», — послышалось в ответ. Удивился торговец. Он же с хозяином говорил. Стоит и не знает, что делать. А сам тем временем водит рукой по бумажной стене, сёдзе. Водил, водил, пока в сёдзе дырка не получилась. Заглянул в нее торговец и обомлел. Хозяин-то дома, лежит себе, отдыхает. Рассердился торговец. «Никак ты меня надуть вздумал. Оказывается, ты дома, милейший. Я тебя вижу». Вскочил тут бедняк, подбежал к сёдзе, да как завопит. Где же это видано? Приходит в чужой дом и сёдзе дырявит. Как нескладно получилось, смутился торговец рисом. Вынул он из кармана бумагу и стал затыкать дырку. «Взгляни, дырки больше нет», — сказал он. «И ты что же, не видишь меня больше?» — отозвался бедняк. «Не вижу», — вздохнул с облегчением торговец. «Совсем не видишь?» «Совсем не вижу». «Ну и славно», — обрадовался бедняк. «А раз так, нет меня дома». Сказка «Старушка-богатырша». В давние времена жила в одной деревне добрая старушка. На вид не дать не взять
тростинка, но сила в ней была богатырская. И вот чудеса. Годы шли, а силы у нее не убывало. Жила она одна-одинешенька и все по дому сама делала. День-деньской на рисовом поле работала, а по утрам в горы ходила, пни старые для топки корчевала. Вот как-то раз по осени отправилась старушка в лес, только за пень могучий ухватилась, слышит, кличут ее. «Бабушка, бабушка, помоги!» Лошадь мешками с рисом груженая с моста в реку упала. Видит, спешат к ней из деревни люди. «Лошадь у добрых хозяев с моста не падает», — ответила старушка. «Ладно уж, пособлю». Бросила она вырванный пень и с крестьянами вместе в деревню побежала. Смотрит, барахтается под мостом лошаденка. Прыгнула старушка в воду, подняла лошаденку и на мост поставила. «Получайте свою лошадь целой невредимой», — говорит. «Да впредь смотрите лучше, когда она по шаткому мостику идет». Доброй была та бабушка, вот и слышалось кругом: «Выручи, бабушка, помоги, бабушка». Кончилась осень, Новый год не за горами. Стали крестьяне к празднику готовиться, рисовые лепешки моти печь. Во всех домах работа кипит, спорится, кто пестом рис в ступке отбивает, у кого мельница жужжит, поет. Радостно у людей на душе. Старушка тоже тесто намесила и румяных моти наделала, а потом по соседям отправилась. Может, кому помощь нужна. Непростое это дело — пестом бить или мельницу крутить. Тут сила нужна. Многим помогла старушка, и ей радостно, и людям приятно. Разнесся звук пестов и мельниц далеко по округе. Даже в самой преисподней его услыхали. Сидит в подземном царстве главный министр демонов, да прислушивается. «Что это за странный звук с земли доносится?» — спрашивает. «То крестьяне пестами рис отбивают, к Новому году готовятся», — отвечают ему вельможи. Задумался главный министр и говорит: «Если нынче никто нам моти с земли не принесет, как мы будем Новый год встречать?» Вздохнули вельможи. Что тут поделаешь? Думал главный министр, где рисовые моти достать, и, наконец, говорит: «Киньте клич по всей преисподней, пусть демоны сюда спешат, дело я для них придумал». Собрались по приказу главного министра демоны, от мала до велика. «Остались мы в этом году без новогодних моти», — пожаловался им главный министр и приказал: «Отправляйтесь-ка вы на землю и добудьте нам с владыкой преисподней Эммой румяных моти. Негоже без них на праздник остаться». «Слушаемся», — ответили демоны и тотчас спустились в путь. Выбрались они на землю и по разным краям разбрелись. Был среди тех демонов один силач, никого ему по силе равного во всей преисподней не было. И случилось так, что попал он
как раз в ту деревню, где старушка-богатырша жила. Поднялся демон на гору, у подножья которой деревня раскинулась. Да как закричит: «Эй вы, людишки, трепещите! Явился к вам из преисподней демон-силач!» Испугались люди, по домам попрятались. «Спаси нас, судьба!» молят. Спустился демон в деревню — никого. Пришлось ему в дома стучаться. «Не бойтесь меня», — говорит, — «не трону я вас. Не за этим пришел. Выходите поскорее, да моти новогодние выносите». Удивились люди. «Зачем тебе моти? Неужели и в преисподней Новый год встречают?» А потом спрашивают: «Как же мы тебе их отдать можем? Ведь праздник скоро, не успеем мы новые приготовить». «Какое мне дело?» — ответил демон. «Сказано нести, значит, несите». Стали люди демону рисовые моти выносить, а кто не вышел, к тому демон сам в гости пожаловал. Дошла очередь и до старушки. Заглянул демон к ней в окно. Видит, сидит бабка, маленькая-прималенькая, тоненькая-притоненькая. «Эй ты, старая!» — загрохотал демон. «Есть у тебя новогодние моти?» «Кто это такой невежливый в чужой дом врывается?» — отозвалась старушка. «Как кто?» — не понял демон. «Я же на гору забирался и всем говорил, что я демон-силач из преисподней. Глухая ты, что ли?» «Никакая я не глухая», — обиделась старушка. «И нечего под окном у меня стоять и кричать, надрываться, а то я и впрямь оглохну». Обомлел демон. Никто еще с ним на земле так смело не разговаривал. «Эй ты, бабка!» — снова закричал он. «Есть у тебя новогодние моти?» «Откуда у меня могут быть моти?» — удивилась старушка. «Нынче не урожай риса был». «Врешь!» — рассвирепел демон. «У всех в деревне урожай, а у нее одной, видите ли, не урожай». «Неужто тебе неизвестно, — усмехнулась старушка, — что новогодние моти своими руками готовить надо, а не по чужим дворам силой отнимать? Моих моти ты не получишь, да и все остальные вернешь». «Ну, это мы еще посмотрим», — засмеялся демон. Поднялась старушка, да поближе к окну подошла. Тут демон ее за руку как схватит, а ручка-то тонюсенькая, только что непрозрачная. «Ха-ха-ха!» — загромыхал демон. «Куда тебе, бабка, со мной тягаться? Стоишь, колышешься, сломаю тебя, как хилую соломинку». «Никто меня еще хилой соломинкой не называл», — рассердилась теперь и старушка. «Силу мою узнать хочешь? Давай потягаемся». «Давай», — согласился демон. «Вот только не придавить бы тебя», — сказал и руку в окно просунул. Схватила старушка демонову руку, да как сожмет, демон даже поморщился. «Вижу, что есть у тебя кое-какие силенки», — говорит. А старушка все сильнее руку демона сжимает. Выступила у того на лбу капелька пота. «Ну что, демон, так ли я слаба?» — спрашивает старушка. «Нет, не слаба ты», — отвечает демон, а у самого
уже слезинка в глазу появилась. А старушка еще сильнее руку демону сжала. Не зря она каждый день пни старые в лесу корчевала. Это-то потруднее работка будет, чем с демоном состязаться. Борются старушка с демоном минуту, борются 2, а как 5 прошло, взмолился демон. «Подожди, дай передохнуть». «Чего ждать-то?» — ответила старушка. «А отдыхать в преисподней будешь». Не выдержал тут демон, заплакал. «Ладно, бабка, победила ты меня. Отпусти руку, а не то и вовсе вырвешь». «Вот это да!» — удивилась старушка. «Сколько лет на свете живу, никогда не видела, чтоб демоны плакали. Надо б и вправду тебя отпустить, а то до дома не доберешься. Оставляй-ка ты наши моти и иди с миром». Вздохнул демон. Что он теперь владыке Эмми скажет? Да только своя жизнь дороже. Оставил он котомку с новогодними моти под окном у старушки и прочь побрел. Раздала старушка крестьянам рисовые лепешки, и отправились они по домам Новый год встречать.